Ты сказала ему, это просто знакомый. Обернувшись мне вслед и тихонько вздохнув. Не прощаются с прошлым так быстро и снова. Можно встретить его, даже все зачеркнув. А потом вы пошли по ночному бульвару, и ты долго боялась начать разговор. В твоем сердце уже заметались пожары, и теперь каждый взгляд словно выстрел в упор. Вот фантомная тень словно пулей пронзила, едким, жадным огнем расползлась по груди. Ты мечтала забыть, но еще не забыла то, что было уже навсегда позади. Захотелось бежать и бежать без оглядки. Вдруг на правой щеке заблестела слеза. Он заметил. Ты плачешь? Нет. Нет, все в порядке. Просто что-то попало в глаза.